Вы смотрите новости на телеканале «Якутия-24». В студии Валерия Наумова. Здравствуйте. И вот основные темы выпуска. Важно беречь свое здоровье. В Якутии подписали распоряжение по охране психологического здоровья населения. Первый заместитель председателя правительства республики Кирилл Бычков побывал в Намском районе. Расскажем, как прошел рабочий визит. Начались региональные финалы конкурса «Лидеры России». Якутию представляют сразу 10 участников. Председатель правительства республики Андрей Тарасенко подписал распоряжение правительства Якутии о мерах по охране психологического здоровья населения. Распоряжением утверждена республиканская программа по охране психологического здоровья населения и определен орган исполнительной власти по координации деятельности психологических служб республики в лице Министерства по делам молодежи и социальным коммуникациям Якутии. Также будет создан Центр компетенции по общей координации работы и методическому сопровождению на базе Центра социально-психологической поддержки семьи и молодежи. 7 октября планируется проведение республиканского форума для психологов в онлайн-формате. Первый заместитель председателя правительства республики Кирилл Бычков с рабочим визитом побывал в Намском районе, где ознакомился с ходом строительства объектов, возводимых в рамках нацпроекта «Жилье и городская среда» и по программе переселения из ветхого и аварийного жилья. Как отметил Бычков, строительство идет в установленные сроки, качество строительства домов находится на очень высоком уровне. Более того, будущих новоселов 19-квартирного дома в Намцах ждет приятный сюрприз от застройщика. Все квартиры будут укомплектованы новыми стиральными машинами. Но, по словам первого зампреда, есть и некоторые проблемные объекты. Что сегодня из проблемных объектов мы посмотрели по нацпроекту образования. Школа в Крестской Тыле. Объект долгожданный, объект достаточно крупный, хороший. Но темпы строительства крайне, скажем так, у меня вызывают обеспокоенность на сегодняшний день. Надеюсь, что все-таки подрядчик, что называется, возьмет свои слова и исполнит обязательства, которые у него по контракту сдать этот объект в декабре этого года. Надеюсь, что выполнит, потому что, собственно, был предупрежден о всех возможных неприятных последствиях нарушения сроков по нацпроектам. Еще раз повторяю, в рамках нацпроектов не предполагается никаких передвижек сроков и сдачи объекта в ненадлежащем состоянии. За качеством мы будем тоже следить, то есть не только срок имеет значение, но и качество. Инспекторы государственного пожарного надзора МЧС России провели выездную внеплановую проверку Якутского института водного транспорта. По результатам сотрудники чрезвычайного ведомства установили, что ранее выявленные нарушения устранены в полном объеме. Добавим, что сотрудниками МЧС ежегодно проводятся плановые и внеплановые проверки. Так, с начала года проверили 788 учреждений, на которых выявлено свыше 1500 нарушений требований пожарной безопасности, из которых устранено на сегодняшний день около 800. Сегодня нами была проведена выездная внеплановая проверка Якутского института водного транспорта. Мероприятие проводится в целях контроля исполнения ранее выданного предписания о нарушениях требований пожарной безопасности. В рамках проверки нами было уделено особое внимание работоспособности автоматической системы пожарной сигнализации и системы оповещения управления эвакуацией людей при пожаре, а также состояние путей эвакуации и первичных средств пожаротушения. По результатам надзорных мероприятий нами установлено, что ранее выявленные нарушения устранены в полном объеме. Во Владивостоке начались региональные финалы конкурса «Лидеры России». Участники оспаривают победу в треках «Государственное управление», «Бизнес» и «Промышленность». В общей сложности в решающей стадии числится 135 конкурсантов из разных регионов Дальневосточного федерального округа. Якутия на финальном этапе представлена 10 участниками. Первый раз участвую. Мне интересно пообщаться с коллегами из других субъектов, посмотреть их знания, опыт. Но в первую очередь для саморазвития. Но я думаю, что в первую очередь руководитель должен не бояться брать на себя ответственность и принимать те решения, которые затронут все интересы всех сторон. Победители конкурса по 2 направлениям будут выявлены в воскресенье. Лучшие участники выйдут в суперфинал конкурса. Перед стартом регионального финала к участникам с напутственной речью обратились космонавты Роскосмоса. Быть первым почетно, но крайне непросто. Быть первым – это идти навстречу страхам,
становиться испытателем чего-то нового и неизведанного. Лидерами становятся сильные люди, умеющие принимать неординарные решения. В серьезной конкурентной борьбе вы убедительно доказали, что обладаете глубокими знаниями и способностями, характером и волей, и достойны быть первыми. Обеспечить республику квалифицированными кадрами помогут профессиональные мастерские. Такие инновационные площадки открыли в Жатайском техникуме из направлений робототехника, мехатроника, обслуживание и ремонт оборудования релейной защиты и сборка корпусов металлических судов. Накануне мастерские начали свою работу. Мадина Халикова подробнее. Целый год здесь, в Жатайском техникуме, вели кропотливую работу, ремонт, установка оборудования, его настройка и все для того, чтобы студенты могли заниматься в инновационных мастерских. Направление этой площадки – мобильная робототехника. Конструктор металлический с большим количеством деталей. Благодаря компактному размеру и легкости он подойдет для работы и на земле, и под землей. В процессе обучения мы будем учиться программировать робота, собирать его. Ну и будет, как он будет двигаться, что он будет делать. Мне интересно это, потому что я решил стать программистом, хочу пойти по будущей профессии. И тех, кто решил продвинуться в профессии и получить высокую квалификацию даже на уровне среднеспециального образования, 94 человека. Они уже записались на обучение в новые мастерские. В мастерской по мехатронике представлен в миниатюре станок, который обычно есть на больших производствах. Он создан для того, чтобы отбраковывать качественные и некачественные детали. Например, мы возьмем деталь, сделаем небольшую комбинацию, и робот определит, качественная она или нет. Если качественная, то сейчас она пропускается по линии, она закрывается и уходит в исходное положение. А бракованная деталь при таких же манипуляциях дальше не пройдет. Направления совершенно разные, но все они востребованы на рынке труда. Например, в лаборатории обслуживания и ремонта оборудования релейной защиты и автоматики студенты на практике смогут окунуться в работу энергетиков. В этой лаборатории они будут учиться обслуживать и проводить регулировку и настройку различных реле, таких реле, как реле тока, реле напряжения и промежуточное реле. Также будут проводить проверку и настройку трансформаторов тока на 10 киловольт. Еще будут учиться работать на микропроцессорах Бреслер, которые созданы для защиты линий электропередач. Обеспечить разные отрасли республики высококвалифицированными кадрами и уже через 3-4 года выпускать больших профессионалов с практическими навыками – такую задачу поставил себе Жатайский техникум. Осваивая здесь свою будущую специальность, они получили высокие компетенции с тем, чтобы их ждали, чтобы их там уже заранее с периода обучения принимали на практику, с тем, чтобы мы все-таки вышли именно на задачи национального проекта на подготовку высококвалифицированных специалистов. Техникум и Жатайская судоверфь подписали соглашение о сотрудничестве по подготовке кадров. Это, в частности, развитие речного, пароходства с вводом Жатайской судоверфи, когда у нас еще дополнительно будут востребовано 600 рабочих мест. Конечно, эти рабочие специальности очень нужны будут. Выбор направлений создания мастерских связан с приоритетными задачами правительства Якутии по реализации социально-экономического развития. Создать лаборатории смогли благодаря нацпроекту «Образование». Мадина Халикова, Павел Пахомов, Жатай. Сегодня отмечается Международный день войлока. В связи с этим в Якутске состоялась республиканская ярмарка «Теплая зима». Мастера из разных районов Якутии представили посетителям обувь, одежду и элементы интерьера, изготовленные из натурального материала. Одним из главных событий ярмарки стала презентация изделий из шерсти овчубука, гибрида снежного барана и домашней овцы, выведенного ведущими учеными республики. Также в рамках мероприятия состоялся показ коллекции валенных изделий победителей международного конкурса «Войлочное вдохновение». Посетители ярмарки могли купить не только продукцию из войлока, но и самим ознакомиться с различными техниками валяния. Во-первых, это натуральный материал. Мы за это его любим. Во-вторых, это теплый материал, очень востребованный в нашей республике. Очень экологичный и, между прочим, дышащий. Это может быть интерьерная какая-то вещь. Даже фруктовые тарелки валяют, даже вазы для цветов и так далее.
В общем, абсолютно все можно свалять из этого материала. На этом наш выпуск подошел к концу. Мы продолжим следить за развитием событий. Всего доброго и до новых встреч в эфире.